Місто жовті води 1 грудня. Оперативна нарада у міського голови почалась об'ємним виступом Василя Тарасенка. Основна думка виступу. Мітинг, який годується на 3 грудня біля виконкому, є незаконним і непотрібним. Ініціативна група мітингу поступає неправильно. Виступ міського голови у повному обсязі ви побачите буквально через 10 хвилин з думками про те, як міська влада бачить діалог з жителями міста Жовті Води. А далі про нараду коротко. Що хочеться сказати нашим активістам в першу чергу? Хочеться, точніше де спросити у них, а де ви, вважаємо, були? И что вы сделали для того, чтобы в городе Желтые воды, когда назначался 29 там, мая, устанавливался тариф на НКРЕ, где же вы были и почему вы не препятствовали этому? А молча выслушали, проглотили и ладно, а потом только дальше шли возмущения. Хотелось спросить, а где же вы были? И почему никуда не ездили, почему э, ничего не делали, когда пришлось мне э, с группой э, желтоводцев, представителей э, МСЧ, ехать в город Киев и отстаивать справедливость там в Министерстве здравоохранения о том, что несправедливо хотели назначить господина Пастуха и спрятали поддание э, на Тарасеву. Где вы были тогда? Никуда не были. И где же вы были, когда, будучи в Киеве во вторник, нам перезвонили и сказали, что НКРИ нам установила цену за квадратный метр 12,76. При том, что по сезону прошлого года экономическая цена обгрунтованная, которая у нас была, 8,40, и которую предоставляли населению. То есть мы считаем, что, так сказать, не обрунтована цена 12,6. На следующий день я поехал в обл. администрацию. Добился того, чтобы значит, нас приняли в НКРЕ. И буквально вечером ПЛЫС, директор тепловых сетей Александр Леонидович, выехал на Киев и четверг и пятницу два дня отсидел в Киеве, отстающий интересы нашего города значит, и доказывающие, что у нас нормальный экономически обрутованный тариф. А почему молчали наши активисты? Василий Амин, вы несколько раз повторили, что вы хотите диалога. Очень приятно было слышать. Но сейчас был монолог, согласитесь. Да. Какие ваши конкретные предложения по налаживанию диалога с народом? Конкретно. Я уже сказал. Когда? Частично. Идти куда идти, кому идти, кто будет отвечать на наши вопросы. И от имени людей, говорю, телезрители, не всегда. Мы хотим знать, когда идти, куда идти, кому идти, кого мы там увидим. Спасибо. Значит, то, что касается монолога, да, сейчас был монолог, в принципе, скажем так, надо будет диалог, мы с вами неоднократно уже, скажем, разговаривали, знаем. Вспомним с того, с предвыборной кампании, да, и начала июня месяца. Значит, созданы два мобильных, два номера мобильного телефона. Это, это самая связь с мэром Миста. То есть, когда по телефону звонят, я всегда отвечаю. Первый вопрос. Значит, второй вопрос, я, сказать, с самого начала говорил, что мои двери всегда открыты, пожалуйста, значит, приходите, пожалуйста, будем общаться. То, что касается сегодняшнего вопроса, значит, я уже частково проговорил. То есть давайте изначально, я понимаю, что сейчас пока стоит вопрос, вот, очень острый вопрос по тарифов, ПЖРО и так далее и подобное. То есть то, что я проговорил, пускай, значит, жители города Желтой Воды определятся, кто будет старший вот есть старший дома. Старший дома собрал все пожелания людей чтобы не было, большого-большого хурала, базара и так далее и подобное. И потом, сказать, то, что я говорил, сказать, на базе ЖЭКов, там, поскольку там по 100, там, по 50, по, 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 сколько у нас, 6 ЖЭКов, так на 400, это по 100 с лишним домов в ЖЭКах ориентировочно, так? где-то больше, где-то меньше. То есть, уже, сказать, нормальное количество людей, мы можем собраться и разговаривать. Не успеем за раз поговорить, будем разговаривать два, три раза, но, по, но мы все пообщаемся. Тысячу людей, тысячу мнений. Ну и плюс к тому же, я же напомню о том, что мы с вами э, программа «Яку» задействовали, так называемый открытый микрофон, да? То есть я за двумя руками, это, самое, это тоже то же самое спілкування с нашими гражданами. То есть я не спрятался в кабинете, не закрылся дверью, э, и не боюсь общаться, то есть и боюсь общаться с людьми, там не выхожу ничего. Я весь открыт, пожалуйста. Ну, це должно бути нормально это самое, скажем, не з транспарантами, там дрючками, шинами і так далі. То есть Тобто ми садимся, садимося, и і диалог. діолог. Не монолог, а відео діолог. Є уточнення від медико-санітарної частини щодо використання зібраних коштів на бензин для швидкої допомоги. Далее Ну Я бы хотела сказать, во-первых, прозвучавшие, вы видели, на площади были наши сотрудники, которые говорили о многих проблемах медсанчасти, и прозвучала проблема бензина, потому что я вам здесь говорю, что спасибо населению, которое нам дает, за последний месяц, да, мы, как говорится, пока у нас бензин был хорошо, мы копили немножко денег на черный день, потому что, к сожалению, те договора, которые мы по тендерным закупкам сэкономили денег, они пока лежат на регистрации в казначействе. И купить бензин мы пока не можем. И у нас сейчас возникла небольшая проблема с дизельным э, топливом, и поэтому те деньги, которые мы за этот месяц подкопили, мы сейчас, в общем, используем на дизель. Потому что у нас практически все машины новые, и два Peugeot, и Ford работают на дизеле, только Газель работает на бензине. Поэтому, чтобы население не думало, что те деньги, которые они сдают, вот за неделю это получается 800, 900, до 1000 гривен, у нас там 3500 скопилось, и мы Сейчас их используем на закупку дизеля, потому что пока не зарегистрированы у нас договора. И хотела буквально два слова сказать по программе гипертония, по тем вопросам, которые звучат. да. У нас очень много жалуются, что все-таки аптеки, очень многие э, они выдали медикаментов на 2-3 на тысячи, как мы говорили, да, а некоторые вообще не выдали, и прекратили э, выдачу медикаментов по рецептам, потому что они ожидают, хотели бы предоплаты. Понятно, что администрация предоплаты делать не будет. И буквально хотела такую маленькую ремарку сказать, что у нас на диспансерном учете Среди населения у нас 27% взрослого населения ⁇ это гипертоники. 11 тысяч практически получается населения. И, и из всех, из 42. Да? Вот. А за 9 месяцев у нас зарегистрировано 82 инфаркта и 205 инсультов. Это достаточно высокие цифры. Поэтому я хочу обратиться ко всем аптекам. Пожалуйста, но ну будьте добры, но ну подумайте о населении города. Потому что люди, которые не получают этих препаратов постоянно, они должны их каждый день получать. И ну, это ведет, конечно, к не очень хорошим последствиям. У поликлиники номер один в детской поликлинике появились мобильные телефоны, и это очень удобно. Поликлиника номер один МТС 066

0990 директор тепломереж Олександр Плис розповів про свою роботу у Києві щодо затвердження нових тарифів. Були й цікаві думки про неможливість переходу міста Жовті води на автономне опалення. Далі пряма мова. Напомню історію сімлетньої давності, коли обсуждався питання закриття КП КПЖолтоводських теплосеті, тоді просчитувались інститутом стоїмость переходу на. альтернативные виды отопления в городе. Напомню, стоимость перехода тогда на газ 7 лет назад или 8 лет назад была определена в сумме порядка 800 миллионов гривен, переход на электроотопление порядка полутора миллиардов гривен в ценах 7-летней давности. Вы можете представить, во что это обойдется сейчас. И за такие деньги, ну, тут не то, что новую ТЭЦ можно построить, тут можно вокруг города, наверное, три новых ТЭЦ построить. Я тогда оставил позицию, что 7 лет назад дайте на предприятие порядка 15 миллионов, предприятие будет приведено в порядок. Но, к сожалению, эти 15 миллионов из городского бюджета никто не дал, как из, из государственного но предприятия. За эти годы Олег Федорович начинал эту работу и продолжил. Мы потратили порядка 12 миллионов на капитальные ремонты оборотных собственных средств и привели предприятие в вполне нормальное состояние. В результате чего, перехожу к текущему вопросу, в среду я уехал на Киев, в субботу вернулся. За это время провел встречи и в НАК «Нафтогазе» Украины, в Департаменте энергосбережения и в Национальной комиссии. Результаты данных встреч. Предприятие наше, Желтоводское, по поводу централизованного отопления я не скажу, что он является лучшим в Украине, но является одним из лучших. Это видят фактически и в НАК, и в Анкарее, потому что определяется не тем количеством газа сожженного, конечно, не газа сожженного, определяется прежде всего потреблением тепловой энергии на отопление жилого фонда города. И если у нас нормативная по КТМ-04, есть такая нормативка, уделенный расход тепловой энергии на отопление квадратного метра должен составлять порядка 0,180, расчетный, это еще советские нормативы, то он у нас фактически составляет реально последние 3-4 года колеблется 0,110-0,120 геокалорий на квадратный метр за отопительный сезон. В связи с этим предприятие потребляет значительно меньше природного газа, чем необходимо потреблять по КТМ, соответственно, мы еще удерживаемся в тех тарифах, которые приняты ранее. Вопрос в том, что большинство предприятий Украины, 90-95%, удельная норма расхода тепловой энергии порядка 0,150-0,160 на квадратный метр. И первый вопрос, который я задал в Нафтогазе, та политика, когда Срезали поставки газа на 30% по всем предприятиям, невзирая на то, какую энергетическую составляющую, какой, какой уровень энергосбережения на этих предприятиях имеется. Поставили наше предприятие на уровень фактически критического подачи температуры теплоносителя на город. Эти доводы все были услышаны, в принципе. И «Нафтогаз» нас поддержал, и Национальная комиссия поддержала наше предприятие, что да, нашему предприятию не должны были снижать объемы поставки газа, потому что мы за счет своих мероприятий, которые провели по котлам, по энергосбережению, по сетям городским, мы уже достигли этой экономии, то, чего требует сейчас государство от коммунальных предприятий, в принципе, даже немножко превысили ее была проведена корректировка. И тариф нашему предприятию должен был утверждаться на уровне 12 гривен 76 копеек. На заседании нас комиссии, ну, слава богу, там немножко поменялась тактика работы национальной комиссии. То есть если раньше предприятия вызывались, ставились перед фактом, то сейчас предприятия слушают практически полчаса докладывал ситуацию с нашим предприятием. То, что утверждение данного тарифа без увеличения стоимости геокалории, во-первых, приведет к большому разрыву в показателях между домами, где будет этот тариф приниматься, 1276, там где нет счетчиков, и домами, там где установлены счетчики тепловой энергии. Разница получилась практически в два раза, что ни с, какой, ни с экономической, ни с социальной, ни с какой точки зрения не обосновано. Во-вторых, получилась бы масса вопросов по начислению субсидий в таких случаях. Но основное, что при утверждении такого тарифа не решаются абсолютно вопросы предприятия ни по заработной плате, ни по электроэнергии. Потому что и заработная плата, и электроэнергия, к сожалению, по действующей методике привязана к выработке предприятия количества геокалорий. И фактически у нас на текущий момент на предприятии на следующий год не хватает 4 миллиона по фонду заработной платы и порядка полутора миллионов по оплате за электроэнергию. Все эти факторы членами комиссии были учтены и принято решение отказать в утверждении данных тарифов в текущий момент и с завтрашнего дня я вместе с Представителями планового экономического дела, технического дела выезжаем в национальную комиссию. И национальная комиссия будет утверждать тарифы предприятия, ну, прежде всего, рассматривать и утверждать по полной процедуре 869-й постановки. То есть с обоснованием будет утвержден тариф и технический, и экономически обоснованный на предприятии. Какой он будет, посмотрим, я думаю, где-то в течение через месяц у нас будут какие-то цифры. Но этот тариф будет. Еще раз подчеркну, и экономический, и технически обоснованный. На данный момент предприятие работает в том режиме, в котором работал до этого. Тариф ноября примерно 5.14 дополнительно на сайте выложим. И, и перерасчеты будут производиться по факту выпуска продукции. Отже, затвердження нових тарифів на опалення можливе найближчими днями. Якими вони будуть, дізнаємось через тиждень.